друзья, добрый вечер. Время доходит 5 часов вечера. И я пришла к морю. И этим все сказано. Я хожу, гуляю, дышу и хочу для вас снять тоже небольшое видео. Наверное, из-за ветра будет посторонний шум. Ну, в общем, смотрите. Я переворачиваю камеру от себя. На улице не холодно. У нас сегодня 24 градуса. Я в тонких брюках, тунике и вот в таком кардиганчике. На улице тепло, кстати, ветер успокоился. Только что еще буквально минуту назад он просто сдувал с ног. Небо у нас очень пасмурное сегодня. Обещали дождь, а дождя не было. Ни капельки дождя не пролилось. Так, все, я отворачиваю от себя камеру. Наслаждайтесь морем. Это видео посвящено морю. Моей любви, которая навсегда в моем сердце. Смотрите. Я максимально рукой закрыла динамик, чтобы из-за ветра не было побочных шумов. Обратите внимание на небо. Господи, какое оно красивое. Господи, как это... А теперь на море. Вот просто смотрите. Здесь лишних слов даже не нужно. Это... Сказать, что это моя любовь, это ничего не сказать. Это прям вот главная любовь в моей жизни. Все, я молчу. Все, я молчу. Мои следы. Вода теплая, я уже потрогала. Ветер сильный. Ой, блин, меня сдувает. Только что принесло море влагу. Прям как будто бы капельками. Ой, как приятно. Хоть не покупаться, так хоть. Замочила. Вот видите, я бежала. Замочила. Вода теплая, хорошая вода. Офигеть. Он какими-то порывами. Не могу понять природу ветра. Он то стихает, то, знаете, с новыми силами. Такое ощущение, что он сейчас просто сдует с ног. Прям, знаете, прям чуть ли не сносит. Я максимально пытаюсь закрыть динамик, чтобы вам было видно и слышно.
слышно. В общем, все. Это же видео о море. Меня вы и так насмотритесь, поэтому на море смотрите. Такой ветер только что был сильный. Ой, мамочки. Надеюсь, что меня не снесет в море. Меня еще попробуй фиг снесешь. Сказать, что это роскошно смотреть, камера вообще не передает той красоты, которую вижу я. Абсолютно. Только лишь, знаете, 50% того, что испытываю я. Ну, вам смотреть дома будет это комфортнее, потому что у меня сейчас ветер. Но ветер не холодный. Он сильный, но не холодный. Повторяю, что у нас сегодня плюс 24. Ну, сейчас максимум плюс. Ну, сейчас минимум 22. Минимум. 27. Ой, какой 27? 7 декабря сегодня. Море все ближе и ближе подступает, я все дальше и дальше ухожу, ну и в итоге я пошла. Вон девчонка сидит на песке, читает книгу, я не знаю, насколько ей комфортно, но в общем ветер у нас действительно сильный. Я пошла, у меня сегодня вечером еще одна небольшая встреча. В общем, я пошла гули-погули. Растрепал мои волосы по полной. Я, в общем, выхожу с моря. Кстати, красный песок вокруг. А песок, он же крупный, он прям только что подул, так больно стало. Ну, народ гуляет. Народа немного, но гуляет. Вот девчонка фотографирует тоже. Мы смелые, да. Девчонка фотографирует. Видимо, такая же отчаянная, как и я. Это очень красиво. Очень просто. Так,
сяду я, пока время есть. Здесь есть, кстати, бесплатный Wi-Fi. И я отформатирую видео. Не отформатирую, соединю кусочки. Пока, доброго вечера. Напишите, пожалуйста, плохо слышно или нет. Но если плохо слышно, прошу прощения за неудобство. Но эту красоту нужно было видеть. Пускай с ветром.